К сожалению, в мире растений встречаются не только полезные и красивые представители. Даже среди любимых и многим хорошо знакомых цветов есть немало культур, которые содержат опасные для здоровья ядовитые вещества. Тем не менее, отказываться от их выращивания и удалять из своего сада, конечно, не стоит. Но знать о их свойствах, я считаю, должен каждый уважающий себя садовод. И тем более те, чей сад часто посещают маленькие дети. К примеру, некоторые безобидные и привлекательные на вид растения у людей-аллергиков будут вызывать отечность, кашель, кожное раздражение, головокружение и даже головную боль. Очень многие не выносят запах цветущих лилий. Если вы любите эти цветы, по крайней мере, не держите их букеты в своем доме. Аллергическую реакцию могут спровоцировать цветущая сирень и чубушник. Если вы чувствительны к их пыльце и запаху, не высаживайте эти кустарники вблизи зон отдыха или у дома. Это же относится к цветущей калине и черемухе. Вы, наверное, удивитесь, но даже многими любимые хризантемы и обычные садовые маргаритки тоже могут вызвать неприятные аллергические проявления. Отдельно стоит сказать про некоторые луковичные культуры. Такие цветы, как нарциссы, гиацинты, безвременник, подснежник, как и большинство представителей семейства амарилисовые, содержат в своем соке ядовитые вещества. Работать с луковицами этих растений надо в перчатках. Также посадку или деление самых разных видов эуфорбии тоже стоит проводить аккуратно, так как их млечный сок довольно ядовитый. Если у вас есть маленькие дети, советую временно воздержаться от посадки тиса ягодного и можжевельника казацкого, а также майского ландыша и купены. Ягоды этих растений содержат большое количество алкалоидов и кардиогликозидов. Это же относится ко всем известным и любимым многолетникам дельфиниуму и наперстянке. Хотя с тем, что эти цветы невероятно красивые и отлично подходят для заднего плана цветников, декорирования заборов и миксбордеров, сложно не согласиться. Немногие знают о ядовитости таких лиан, как клематис и луносемянник даурский. У последнего особо ядовитые плоды. При обрезке и пересадке этих лиан лучше защищать кожу рук и работать в перчатках. Сок клематиса способен вызвать неприятный зуд и раздражение. Слезотечение и аллергический насморк у многих людей вызывает цветущая амброзия. Конечно, никому не придет в голову высаживать ее на своем участке. Но если этот сорняк произрастает вблизи вашего участка, то со временем он может появиться и в вашем саду. Также есть декоративные и плодовые культуры, пыльца которых не менее опасна. К ним относятся некоторые злаковые, такие как мятлик, лисохвост и овсяница. Большое количество аллергенов выделяют во время цветения лещина, ясень, осина и тополь. Имейте в виду, что не все переносят избыток фитонцидов, выделяемых хвойными растениями. Наверное, вы не раз замечали, что, находясь долго в хвойном лесу, начинается головокружение или головная боль. К самым распространенным хвойным культурам, содержащим большое количество фитонцидных веществ, относятся сосны, пихты, туи и ели. К тому же сосна в период цветения выпускает длинные соцветия свечи с аллергенной пыльцой. Если вы часто замечаете за собой неприятные симптомы, лучше пройти тест на аллергены. Таким образом, вы узнаете, что конкретно на вас негативно влияет и какие растения лучше не высаживать на своем участке. Обратите внимание на такой симпатичный многолетник, как аконит. Многие оценили его неприхотливость и насыщенные синие оттенки соцветий. Но о том, что аконит содержит одно из самых токсичных органических соединений в виде алкалоида аконитина, к сожалению, знают не все. Аконит часто встречается в дикой природе, но не стоит соблазняться его симпатичными соцветиями и собирать их для букетов. Этот многолетник крайне ядовитый, имейте это в виду. Еще один красивый дикорос, который можно повстречать в природе, на лугах и лесных опушках, это пион уклоняющийся. Это ценный лекарственный многолетник, но у многих он способен вызывать головную боль и тошноту. Ни в коем случае не занимайтесь самолечением. Подобрать необходимое растение и дозу конкретно для вашего организма может лишь специалист-фитотерапевт. Это же относится и к морознику.
Я знаю, что капли на основе морозника рекламируют как средство для похудения. О его лечебных свойствах было известно с давних времен. Это растение помогает при многих болезнях. Но я не советую вам заниматься самолечением, так как морозник очень ядовитый. Также опасные, особенно для детей, многие представители семейства лютиковые. Ядовитые алкалоиды и гликозиды содержатся в соке таких цветов, как адонис и василисник. Такими же свойствами обладают калужницы и ветреницы. Не менее опасен высокорослый, эффектный многолетник под названием клопагон. Его сок содержит ядовитые для людей и животных кардиогенные токсины. Хотя я думаю, что нормальным людям, как и нашим любимцам, не придет на ум пробовать эти растения. Я бы не стала отказывать себе в удовольствии выращивать такую красоту. Тем более, что клопагон еще и теневыносливый. Это же относится и к крупнолистным гортензиям. Мало кто знает, что эти роскошные кустарники тоже считаются ядовитыми. Я давно заметила, что даже слизни не портят их листья. Зачем вредителям питаться ядовитой гортензией, если рядом полно растений с сочной и вкусной листвой? Очень красивый и неприхотливый ясенец. Его эффектное цветение длится примерно 45 дней в июне и сопровождается сильным ароматом. Однако этот многолетник тоже опасный. В жару к нему лучше не притрагиваться, так как выделяемые растением эфирные масла вызывают ожоги и раздражения. За это ясенец получил еще одно название – неопалимая купина. Хотя, учитывая его красоту и неприхотливость, от выращивания подобных культур не стоит отказываться. Для малоуходного сада ясенец – настоящая находка и украшение. Из менее известных опасность для человека несут такие растения, как подбел обыкновенный и багульник. Очень красивый кустарник с эффектными яркими соцветиями кальмия. Но, к сожалению, все ее части, включая пыльцу, ядовитые. Если вы видели, как красиво цветет волчий ягодник, вам непременно захочется иметь его в своем саду. Этот кустарник в народе назвали волчьим лыком и всегда старались обходить его стороной. У волчьего ягодника ядовитое все. Наибольшее количество опасных веществ содержат листья и плоды. Хотя его эффектное, суперароматное и раннее цветение весной сложно не оценить по достоинству. Тем более, что неприхотливость и невыносливость этого кустарника тоже заслуживает внимания. Конечно, все перечисленные мной растения можно сажать и выращивать на своей территории, при условии соблюдения мер безопасности и контроля за маленькими детьми. Если вы знаете, как уберечь себя от различного рода отравлений, даже самые ядовитые представители флоры никаких проблем вам не создадут. Хочу также попросить вас дополнить мой список опасных растений. Поделитесь своим опытом, знаниями и наблюдениями в комментариях. Я думаю, эта тема будет ценной и интересной для многих. Не забывайте подписываться на наш канал. С нами вы откроете для себя много новой и полезной информации о самых разных растениях. А если это видео было вам интересным, не забудьте, пожалуйста, поддержать нас своим лайком. И до новых встреч в нашем добром саду.